Централізовано постачання за рахунок коштів бюджет, державного бюджету, місцевих бюджетів, організує відповідно до законодавства проведення таких закупівл, такі закупів, такі ці закупівлі. Забезпечує прогнозування і планування розвитку мережі закладів охорони здоров'я у місті. Далі. Ніс, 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 ніс. Поняли, де? Целый спектр у него полноважен. Координует в установленном порядке работу обеспечение на надания медико-санитарной помощи населению во время ликвидации наследки чрезвычайных ситуаций. Да? но ну, вот он, например, обстрел у нас был. Сприяет кадровому обеспечению закладов охраны здоровья. То есть подбирает э, специалистов, которых у нас не хватает, очень многих специальностей медиков. Забезпечує э, Закон... розгляд зверный громадян контролирует проведение этой работы в закладах охраны здоровья. Здесь не заходы по сбережению коммунального майна, ну, те, которые у них подпорядкование. Поняли, да? То есть это, вот это, мы все равно сейчас вернемся, просто что я задали этот вопрос, когда мы будем планировать свои рекомендации горздравотделу. отдела. То есть все у него это в полноважениях есть. Так, э, и что? Тогда у меня по первому вопросу все. Если по цифрам есть какие-то вопросы, давайте обговорим. И тогда по, перейдем ко второму нашему вопросу. По цифрам нет. По цифрам нет. да? Я вопрос, нет. вопрос задавала вообще э, по поводу этого, ну как бы откуда цифры, да, то есть э, какие критерии, какие индикаторы работали. То есть вот почему именно такие суммы нет, тратили нет. Чисто Запад прошел предоставить список лекарских э, медикаментов, закупленных в таком-то таком-то году. Точка. Дали, не дали, кто дал, кто не дал. Ну, очень плохо давали. Плюс в каком виде дали, я же говорю, вот, выбили с него. Вот, допустим, ну сколько на сверху? Можете себе представить? Так это еще я половину уже на черновички зарисовала, Я вообще не понимаю. И они мне столько бумаги на меня потратили? Тут было, было в два раза больше. Ну, берут накладную, вот сколько, они каждый день получают от кого-то хлопа. Накладную у меня ксель, ксель, ксель надали, чтобы ты больше работал. Зачем? Нет, ну, а, вот вопрос в том, что надо им это все обчисывать потом в кучу своих или не надо. Может им это не надо. Как? Ну, ну они тебе тоже говорят, вот, а зачем? Это? Вот сидит там старшая медсестра, у нее там 3 миллиона алгина, 2 миллиона того самого, у нее кончается, она делает заявку, дайте мне еще 5 этих, 3, этих, 4 этих, там, не знаю, на неделю, на месяц, на сколько-то, так? Мне mm -hmm. этого вполне достаточно. А смотрите, они мне тоже так сказали. А зачем Мы получили и сразу же отдали. А, а в конце года я сажусь и мне надо подать, согласно положению, э, проект бюджета посчитать затраты. Я знаю, что ага, в том году ушло у меня аналогий на, на столько-то. Вот это, если Нет, Света, еще есть вопрос один. У -у -у. Наверное, есть начальное. Ем даются какие-то цифры? То есть у них какие-то и пока там по койкам считается, да, на одну койку на знаю. одного человека какие-то нормативы. Сколько там говорят? На питание сколько выделяется на человека? На медикаменты на одну койку а Сколько выделяется? Из этого бюджета считается. Кто там считает, что на них можно купить? Угу. Вот бюджет, считаю, самый важный что -то вопрос, только за... что вот с этого давайте что-то начинать, если это Вот этот вопрос я думаю, что на громадских слухах надо, так потому что они, можно я считаю, так, они так, считают по койкам я по человеку зиму планирую на одного человека на там, 3 рубля в день да, на содержание, то мне извините, там лекарства там действительно не купишь, то, что это самое. Угу. Я знаю, как раньше, аптек, когда в советские времена, когда их это сам, я, жена работала в аптеке, когда там каждое отделение, каждый день приходили, там мешками уносили эти лекарства в больницу, да, угу. на санкострое, которая. Угу. После этого, когда это, все повернулось, все... Они перестали туда что-то вносить, это аптека потихонечку, зайти. там было 20-30 человек в аптеке работало. Они там готовили на месте, просто все спили, а только по заявкам больницы вот Нет, если бы я работала... После вот этого все исчезло, потому что не стало, да? вот Мне же просто... работать, спланировать бюджетные затраты на следующий год я должна... А сколько же у меня по факту было предыдущих? Сколько у меня люди забрали спирта? Сколько у меня было, во-первых, сколько у меня больных было, ни колько мест Подождите, не ко... а будет. А мы сейчас говорим. А это ж проблема. Так же проблема с Я говорю, как, как планируется режим? бюджет. То есть это как каждого на одного человека планируется. Сколько эта больница может пропустить? По -по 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 послушайте за послушайте меня, Послушайте меня, а пожалуйста. Послушайте меня, пожалуйста. Планируют, я вам сразу говорю, по койка местам. Но, да. но, но, как они его расходуют, если, например, в терапии, насколько мне известно, там половина отделения всегда пусты. Вот сейчас оно заполнено. Большую часть я периодически там лежу. У меня в половине, я одна лежу. В лучшем случае два человека. Значит, они потратят не на, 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 на койку, они же не будут спирт выливать и таблетки кормить койку. Они будут в том случае, если там был человек. Вот они дают отчеты, что у них все кое места постоянно заняты, что они на, на всех они тратят эти медикаменты. А на самом-то деле они же не могут тратить медикаменты и медпрепараты на пустой место Тогда вопрос. Почему этим остаткам они не переходят, эти все э, медикаменты и так далее, остаткам на следующий год? Для того, чтобы что это посчитать, для того, чтобы это посчитать, мне надо, чтобы у меня надлежащий вел учет за предыдущий год. Вот, по факту, я считаю, всего мне понадобилось, у меня больных столько было, вот, аналогина такого-то там октавигина, там Сейчас. я знаю, репина и так далее, и так далее. По количеству, и я знаю, и у меня есть статистика, а сколько терапевтическое отделение, первое, второе, обслужило больных. Не койко место. Врач, я понимаю, зарплата, она как бы не сильно колеблется, он все равно будет получать эту сумму. Но медикаменты, пардон, оно зависит от количества больных, а не от койко-места, расходования и так далее. Давай, учреждения, это являются субъекты хозяйствования, они все равно ведут бухгалтерию, учитываются. Бухгалтерия в основном у крупных объектов ведется в программном обеспечении. Соответственно, вот эти вот все, все, все это у них учитывается в любом случае. Вот эти вот даже все медикаменты и так далее. Кроме того, я думаю, что главврачу, главврач или кто-то ответственно учитывает это все. Почему они тебе не дают, это вот другой вопрос. Но у них это Молодцы. все есть в, этом, в базе данных. Пусть даже 1С распечатают и так далее. Но все это у них есть в первичной бухгалтерии. Вот, на самом деле, они это все ведут и все это... Ты, Гавришин, ты знаешь, ты видел своим главным, что это есть? Нет, в первичной бухгалтерии Или это все есть. Я в первичной бухгалтерии это все есть. На самом деле, есть первичные накладные, вбиваются, вы знаете... Нет, бухгалтерия бухгалтерии это оно есть, но я тебе говорю, я обращаюсь в госздравоотдел, дать мне список. Госздравоотдел не владеет информацией, сколько, каких медикаментов было при, а, а, приобретено. Госсдрав передает все мои запросы в конкретную одну больницу. Эта больница дала ответ, это не дала, это тоже не дала и так далее. Вы поняли, о чем я говорю? Горздравотдел отдел не владеет цифрами счет забеспечения расходования, ПР. Потому что не доводят до них больницу. а почему он не организовывает вот это вот не Это предмет нашего доследования. Как вы считаете? Нет, да. конечно. Вот. А я считаю, что да, что это предмет. Да, нашего... предмет доследования однозначно. Светлана, я все-таки предлагаю нам чуть-чуть более целенаправленно сегодня поработать, потому что время идет очень быстро. Угу. По плану. Э, не только в плану, смотрите, мы здесь встретились... Так подождите, того, если на то давайте план. по плану, вот у нас есть Сейчас план. Мы здесь встретились для того, чтобы наметить пути... На Нет, свету, до того, как и... мы отметим пути, у нас пункт номер два, вызначение проблемы. Да, конечно, все это по плану, но однако же мы сильно много останавливаемся, зацикливаемся на чем-то определенном, понимаете? Нет, вот. люди... Если люди поднимают вопрос, дискуссия, предмет предметы, мы должны ее раскрыть. А вообще-то мы придерживаемся плана, понимаешь? А Брэмбер придерживается? Скрадем время, раз, да, Мы если Светлане дайте... дать возможность разговаривать, она может, может очень да. много делать. Но так, я... к Можно? Вопрос? Нет, подождите секундочку. Я хотел бы попросить а. слово, все-таки обратите внимание